Добрый вечер. Смотрите дизель шоу. Смотрите дизель шоу. Не слышите? Слышно меня? Да. Смотрите дизель шоу. Парно танцует. О! Встречайте наших актеров! Вот так, как репетировались! Яна Глученко! Виктория Булитко! Евгений Смарыгин, Олег Иваница, Егор Крутоголов. Давайте, давайте! Оп-оп-оп! И Александр Бережок. Евгений Гошенко. Давайте еще раз закрепим! Оп. И раз. и финальный удар! Добрый вечер! Так. Один, два, три! Здравствуйте всем! Спасибо, что вы а, пришли в лавину и заодно пришли к нам. И а, мы очень рады, что у нас есть фаны. Мы, мы не в курсе, оказывается у нас есть фаны. И... А, с удовольствием с вами сегодня поселфимся, поговорим, если что, потанцуем, медленные танцы, подарим подарки, да, получим подарки. То есть полная программа, друзья. Всех с наступающим Новым Годом, всем хорошего настроения. Надеюсь, вы будете смотреть в новогоднюю ночь дизель-шоу, потому что мы... Всем Нового года, и чтобы этот Новый год был хотя бы лучше, чем предыдущий, но мы надеемся, что он будет вообще классный, прекрасный. Всем с я... наступающим! Со святым Николаем вас! С праздником великим! Ура! Так, да, Дима, какой да. у нас план? А план такой, мы сегодня отвечаем на все вопросы из интернета, которые нам задали интернет-пользователи. Каждый, кто здесь находится, может лично задать каждому актеру вопрос. Кстати, за самый оригинальный вопрос получит подарочек. Так, потом мы будем фоткаться. Так. За самое оригинальное селфи с хэштегом «Дизель мы дадим тоже подарочек. А потом всем раздадим автографы. Это очень щедро с вашей с нашей стороны. Да, <laughs> и не только мы раздадим подарочки, а еще и Лавина Мол приготовила всем вот фанатам Дизель-шоу. Отлично. Ну что, давай начинать тогда первый вопрос. Давайте начнем. Я буду читать вопросы так, как они были написаны. Прям вот... Э... Я надеюсь, у, людей, собравшихся здесь тоже будут вопросы, поэтому Конечно. если Конечно. появятся вопросы, я надеюсь, Дима, а, вас, вам подойдет, и мы услышим. Супер. Ну так, начнем. Пишет нам Якум 7. Я так и думал. Якум 7. Чувствовал материнским сердцем, что это Якум. Сразу э, такая... Начало, меня заинтриговало начало этого сообщения. Ответьте за базар. О, ответьте за базар. Кто из девушек дизель-шоу еще одинок и как с ними познакомиться? Сразу передаю э, микрофон Яне, она будет отвечать за всех если в плане э, личном, то я не одинока. Извините, я уже немножечко забронирована. Ну, бронировка действует до 31 декабря, друзья, поэтому э, спешите, спешите. Да, а, обещали продлить, да? Э, Виктория, что вы скажете? Добрый вечер, Виктория Гулетко, поприветствуйте! Я могу! Я свободна, но только два, до 20.00. Поэтому, пожалуйста, в очередь. У нас осталось мало времени. Да, поспешите, да, друзья, поспешите, пока свободно. касса. Ну что ж, перейдем к следующему вопросу, да? Да, да. менее, менее интимным можно. Пишет нам Кирис Као. Что? Кирис Као. Ерискау, ты нас смотришь в онлайне? Скажи мне, пожалуйста. Напиши, если ты нас смотришь. Итак, вопрос: откуда вы все? Как вы собрали команду? И кто автор шуток? Значит, автор шуток. Яна. Она же собрала команду. Всех шуток, все в нам пишет Яна. Собирает команду. И она отовсюду. Да, и все мы из одного и того же места, откуда и вы. Из Ирпеня. Я правильно сказал? Ирпень. Да. Из Ирпеня тоже. Да. А, на самом деле... Ой, это у меня басы такие, извините. А, на, на самом деле мы собрались с разных коллективов. У нас есть три продюсера, в число которых я вхожу. И мы... Пригласили своих друзей, которые, по нашему мнению, лучшие, э, являются лучшими на сегодня. Таким образом собрался дизель-шоу. Но как это получится из него, что из него получится, мы абсолютно не знали. И только когда мы э, сняли первый концерт, мы увидели реакцию на наш э, юмор, мы поняли, что О, эта штука работает и может э, очень даже многих людей развеселить. Так оно и происходит, собственно говоря. Ну, а что касается, почему собрались и зачем, то это, наверное, кто-то сверху там рулит. Его даже не видно сейчас через крышу лавины, но он там за всем этим наблюдает и руководит. Следующий вопрос. Спасибо, Дмитрий. Следующий вопрос, прям, прям вот свеженький, горяченький, из интернета у нас. Где Марина Францевна? Мар... Марина Францевна. Она на Мальдивах. Она себе может это позволить. Да, сегодня она на Мальдивах, всем передавала привет. Очень хотела бы быть здесь, в мокром, заснеженном Киеве, но нет, не получилось у нее сегодня. Да, у богатых своя жизнь, действительно, вы понимаете. Это... Ну, это толпа поклонников, это, ну, это вы знаете, все это. Я на лучше, конечно, меня знаю. Следующий вопрос. Когда выпуски на троих? Когда будет третий сезон? Третий сезон планируется, насколько мне известно, с... с, февраля. С апреля? С апреля. Ага, да, значит, мы уже все сняли, мы уже приготовили новый сезон, и с апреля, наверное, будем выходить в эфир. Много смешнятелей снимали. А вот актуальный вопрос. В каком банке у вас зарплатные карты? Да, в том же. Вопрос о Не, еще пока в том же. Том же, как, в том же, в том же банке. Пока в том же, да, сейчас смотрим кто куда. Чтобы Собственно вы... поэтому встреча немножко задержалась, да? <связь> да, мы просто Двигали, очень много возле банкомата, мы бы начали раньше, конечно же. Да, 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 да вопросы, конечно, вопросы. Теперь это как? бы. Ощад-приватбанк называется? Как как? Или приватный ощад. Приватный ощад, да. Кто-то <связь> <связь> да. интересуется, как попасть в коллектив? В какой? Не указано. Давайте а. в какой, в какой. Наверное, актерский коллектив. Ну, если оба уборщика, но... Можно я отвечу, что никак? Хватит. Нет, но возможность есть только, если Яна уйдет в декрет. Да, либо Яна уходит в декрет, либо Женя Смородин уходит в декрет и получает миллион долларов. Либо, кого-то пристрелят просто нам. Либо Женя просто получает миллион долларов и уходит. Может быть и так, но пока на данный момент кассы закрыт в смысле э, вакантных мест нет, к сожалению, друзья. Как только будет мой объявление, мы сразу объявление э, дадим. Планируете ли вы снять фильм с дизелями? Да, мы планируем снять фильм, и, надеюсь, не один. Это мы, мы идем. Э, сначала мы решили потренироваться на э, более... Скажем так, простом жанре скейт-шоу. На троих мы уже сегодня говорили, но уже несколько сценариев есть у нас, и мы собираемся. Может быть, в следующем году, может быть, через год к этому прийти. Вот мне нравится этот вопрос. Кто главный? Марина или Егор? Мы давно не взвешивались. А -а -а. А, да, вот я на подсказывает, кто на Мальтивах, кто ты главный. Похоже, оно так и есть. Просят передать привет Челябинску Суворову. Серьезно? Да, Челябинску. О май гад, Челябинск. Челябинск. Смотрит, Челябинск. Привет! Друзья, Челябе, мы Челяба, привет. Сразу привет, же привет. спрашивают, будут ли гастроли в России? Пока это большой вопрос. Будет ли спокойно у нас с Россией, тогда, тогда и поговорим. И вот, наверное, так, Евгений Смарыгин вопрос. Или в Белоруссии? О, в Беларуси. А вот в Беларуси, скорее всего, будут настроены. Да. Скоро мы запускаем в Беларуси наше шоу. А, оно пройдет на телеэкранах. И потом мы с большим удовольствием, скорее всего, осенью поедем по моим родным городам. Я покажу ребятам, что такое Беларусь, Витебск. что такое белорусские дороги. Витебск, Гомель, Жлобин, Желобин, Земля, пресс, Земля обетована. Да, в Беларуси этот ролик скорее всего. А, вопрос лично к Яне Гульченко. Яна, а где тебя нашли, чтобы взять дизель-шоу? Где, для чего и почему? Лишь тебе задают односложные вопросы всегда. Просто говорит «да». Да меня просто нашли, и слава богу. Меня нашли если откровенно говорить, то мы с Егором Григорьевичем работали в одном проекте, снимались вместе, мы играли немножко любовь. И после этого он понял, что это жужу неспроста. И когда мы с ним э, через года-два наверное, встретились, он мне сказал, что у него э, есть такой, такое желание сотворить один проект. И пригласил меня. И слава богу они меня утвердили, они меня терпят, возможно, любят. И спасибо вам, моя любимая семья, за, за то, что еще я с вами. Мы ее тоже любим, да. Скажите, пожалуйста, кто-то из присутствующих может хочет задать вопрос. Поднимите, пожалуйста, руки. У кого, у кого созрел вопрос? Кто-то, может, уже достаточно выпил для того, чтобы взять микрофон в руки. Есть такие храбрецы. Может, кто-то. Накопилось, может. Кто-то хочет узнать, где купить шорты. Кто-то не знает, где купить перчатки. Пожалуйста, задавайте свои вопросы. Привет. Егор, видишь, они все с телефонами стоят, они пишут сразу сюда в онлайн. Они стесняются задать лично. Давайте на следующий вопрос. А что? Столица смеха Украины потихоньку из Одессы перебирается в Николаев и Киев? А что? Во-первых, кто сказал, что Одесса э, у нас столица юмора? Это, по-моему, Одесса себя так назвала. Э, и э, да, мы за то, чтобы столицей, наконец-то, можно было бы считать столицу. Но, но, мы еще и за то, чтобы э, юмор равномерно распределялся по всей стране. Именно поэтому мы сейчас... Э, сделали осенний гастрольный тур под названием «Осень-смешно». Мы объехали 18 городов, в которых везде были аншлаги. И очень приятно было, что во всех городах люди смотрят дизель-шоу, и также тепло принимает нас как в Киеве, как в Николаеве и так далее. Николаев просто мой лично родной город, и лично родной город Александра и Евгения, поэтому он там на особом у нас счету. Но после того, как люди узнали, что Вика из Запорожья, Запорожье теперь у нас... Запорожье, привет! Да, Запорожье у нас теперь один из любимых городов. Житомир всегда принимает Марину Францовну и любых ее друзей. Хорошо, что мы в этот раз были вот с ней. Нам повезло, да, были в списке. Ну и ждем встречи с белорусскими зрителями, те, кто всегда болели и переживали, и следили за творчеством Жени Сварыгина. Поэтому вот так по чуть-чуть, по чуть-чуть мы делаем, переносим столицы туда, то сюда. Так что, да, все, все, все встекается потом в Киев. А, мне только что пришла информация, что в городе очень сильные пробки, и много людей не смогли доехать. Включайте нас в онлайне, если кто-то хотел из ваших друзей попасть, пожалуйста, передайте им, что можно нас всех посмотреть вот на YouTube канале, на радио, пожалуйста, смотрите нас на радио. Визит в пожалуйста, подключайтесь, подписывайтесь на этот канал и смотрите. Да. Ну что ж, следующий вопрос. Да? Еще есть вопрос. О, еще много вопросов. Ну ка. Так, отличное шоу у вас, ребята. Спасибо. Не заставлять ли вас вести передачи на украинском языке? Для меня это актуально, я на вас подписана. Нас, но заставить, во-первых, это невозможно. Как можно заставить человека? А Чему да, на его ритме. Но на самом деле это не проблема для нас, не проблема перейти на украинскую мову и говорить на русском, на украинском, все равно. Главное, чтобы вы нас понимали. Вот, это самое да, но на нас, если вас интересует, на нас никто не давит, и никто нам не говорит на том или ином языке нам выступать. На... Тому, на каком нравится, подразговаривать. А вот Олеженька, э, Олег Иваницын, он... Э, бит... Принципованно вот, разговаривает да, на русском языке. Бит... Они с ума сошли, я говорю на русском, что за наяви, Но другая моя родная мова украинская. И у нас, слава богу, сбывается количество номерей в украинском, и на это очень кишит. Мне кажется, мы двигаемся в правильном направлении. И, и российский, и украинский и будут и на идиши, да? Ну, то есть на игрецкую мы... Если Израиль будет хорошо нас и хорошо приглашать, то можем немножко и на идиши. Но то, что люди говорят украинской мовой, это приемно. Да. Ну, человек, на самом деле, волнуется, что его заставят учить. Ничего страшного в этом нет. Украинская мова, она красивая, мелодийная. И я все больше и больше Разговариваю украинскую мову, и мне все, это все все и больше подобает. Евгений Сморил, вопрос к вам: как у вас так реалистично получается изображать бабушку и еврея? Он просто родился стареньким уже сразу. Он родился бабушкой евреем. На самом деле у меня бабушка еврейка. Все действительно просто оказалось. Все очень просто объясняется, поэтому. Это правда, да. Поэтому очень легко э, вживаться, не просто вживаться, а просто жить э, этими зровьями, да, и бабушкой, и жить бабушкой, евреи. Все вот так. Да, но ну, правда, когда он сильно вживается, он э, почему-то, знаете, ну, включается в основной мозг, он... Потом идет, трудно становится... вывести из бабушки его просто. Да, это во-первых. Если вот он проходит мимо, стоит ну, очередь в собес, он обязательно встанет, Женя. Ну, вот, да, ну, ты же уже не в том плане. Просто постоит по оплати, при привычке. Оплатить, надо. Да, но еще Евгений, в отличие, вот мы все получаем зарплату, Евгений еще в зарплате получает пенсию. Самый богатый Получает купоны. Вот человек. Если у кого-то есть вопрос, вы можете поднять руку, и мы моментально вам передадим микрофон. Вы зададите прям вживую актерам. Сразу же. Так что мы внимательно следим за вами. Пожалуйста. Стартап. Добрый вечер. Вы в этом году получили Телетриумф как лучшее юмористическое шоу. Вот, обошли квартал в этом году, Лигу Смеха, но, как известно, на стране все, что хорошо, все сразу прибирается к рукам, не боитесь, что вас национализируют. Мы давно национализированы. Прекрасный вопрос, прекрасный вопрос. Да. Мы давно национализированы. Мы, мы, мы наше шоу. Я вот. уже национализирован давно, но я уже сказал где и как по линии бабушки, да. да, по линии бабушки, по маминой линии, все в порядке. Но если в хорошем смысле национализируют, если если нас признают народным шоу, то мы естественно только за мы именно к этому стремимся быть понятными и вот детишкам и взрослым людям и пенсионерам, чтобы юмор был максимально понятен всем и сближал всех а если в смысле как с приватом отжать, то надеюсь, что такого не произойдет. Тем более мы стараемся держаться подальше от политики, от грязи. И в принципе политические силы, надеюсь, у нас не заинтересованы, так как мы не представляем никого и не собираемся представлять. Вот, просто передать привет Алмати. Алмати, Know, а, Виктория Белитко, к вам вопрос. Как вы попали в команду КВН «Девчонки из Житомира»? Сейчас uh, just... припомню эти старые времена. Это было в 53 uh, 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 Я когда приехала в Киев, я uh, попала в проект, который uh, чем-то напоминал Comedy Woman. И вот там со своей подружкой uh, Ольгой, у нас был Бетколам, мы выступали. И в в это первое выступление попал директор команды ученых и Житомира. И потом, через где-то 2 или 3 года, он пригласил поехать в Юрмал, а не поехать в КВН. И вот мы за 2 года там, в 2011-2012 году ездили и играли. Просто ты говорил, вот по-честному. Когда я переехала в Киев, у нас в Житомире была команда игроков. То есть, не совсем в Киев переехала, в Житомир, но э, в принципе нормально. Давайте следующий. Просит один пользователь, просит передать привет Львову, Омску и Николаеву. Львов, Умск и Миколаев. Привет! О, привет! Привет! Так откуда ты? Любимое место в Николаеве. Дом родителей. Да, родительский дом, самое главное. Зачал, зачал. Евгений, ты молчишь все время, скажи. Соборная, она же советская. Центральная улица пешеходная. Да, набережная очень красивая. Это изделие мест Николаева. Да, и вообще, кто-то был в Николаеве, кто-то... Кто ты была в Николаеве? Был я. Приезжайте в Николаеве, там очень красивый город, правда. Очень зеленый и очень хороший люди. Можно я скажу? я признаю, что, конечно, это будет звучать очень э, но мое пока что любимое место в Николаеве – это дача нашего продюсера. С нее все и началось. вопрос, как она попала в Интернет-пользователи спрашивают, почему Вики скучно? Дайте Вике слово. Какое слово дайте Вики? Давайте я тогда задам Вики вопрос. Можно ли спеть дуэтом с Викторией? Виктория, ответьте. А, можно даже написать песню, писать нашим редакторам. А, мы, кстати, ищем хороших авторов песен, поэтому пишите, ждем спеть. Ну, в принципе. Если напишите песню, вот, мы, я думаю, Вика вместе с вами ее споет. Если вы для Вики напишите песню, которую вы хотят, я, я думаю, с большим удовольствием Вика с вами нас ее споет. Попадать на это тоже не важно, да? да Смешно. <nope> да, а следующий вопрос. Какое у вас образование, какой вуз закончили? Начнем, наверное, с Олега Иваницына. Да? Олег Петрович, пожалуйста. Э, это питание, напевно, домовое. Я закончил Тернопольскую академию народного господарства. Да. Институт международного бизнеса. А потом в Киеве уже закончил... Театр в студии «Черный квадрат», что является моим актерским образованием. Спасибо за вопрос. Это а, не только вам, Олег Петрович. Евгений Я Гошенко. закончил а? киево академии академию Николаевский филиал в городе Николаев. А, по не помню, и да, по по экономика по и финансы. вроде так. По-моему, экономика, по-моему, и финансы. У меня педагогическое образование, высшее педагогическое. Высшее история и право. Да, у меня та же киево Миглянская академия, только романо-германская филология. Боже мой, сейчас я вспомню. Киевский театральный университет Карпенко Карова и профессия актрисы. Минский театральный институт актера Берехи. Окончено? Спасибо. Запорожский национальный университет, театральное отделение актрисы театра кино. Супер. Выше. То есть по профессии у нас тут только Университет я на это выше. Да нет, четверо у нас по профессии, все остальные ахламоны. Да, и Марина Бабланская у нас житомирский педагогический университет Да, тоже да. А, самородки ты это называешь, да. Ахламоны, неправильное слово, самородки. Давай, а, следующий вопрос коллегу Иваницев. Олег, кем бы ты хотел стать в детстве? Ни а -а -а никем, ребенком играться. Ничего не поменялось, да? В общем, можно ни о чем не мечтать, вроде как коллеги Иванице. Ты стал никем? Получилось? Нет. посмотрите, человек достиг своей мечты. В таком юном возрасте, это прекрасно. Лично я хотел быть таксистом. Я представлял себе, что это очень круто. Ездить за рулем еще и за это деньги платить. Это просто суперовая была идея. Но что-то не сложилось у меня с такси. Ты <утирка> что, купишь такси? Хотя, хотя, в, время, такси, хочешь, хотя такси. в сериале я играл таксиста, целых 93 серии. Вот так. А не хотите, как раньше, поиграть в Кавуян? Нет! Как <связь> <связь> <Однозначно. связь> раньше, раньше, нет. Я вообще, честно говоря, не хочу принимать участие ни в чем там, где есть жюри. Ненавижу, когда меня кто-то судит. Конкурс красоты да. это вопрос. Не, я понимаю, что это для меня, это должен быть очень специфический ну, конкурс а красоты. А будут судить? А, а в гонках где тебя судить? А? а там нет жюри, там все все лица всех поблагодарить, что замечательную игру КВН, которая нам всем, ну, многим здесь, дала путь в жизнь, и благодаря этой игре, можно сказать, мы встретились в дизель-шоу. Да, благодаря ей это все случилось, мы прошли школу такую, знаете, жесткую, нас научили быстро писать, быстро придумывать, режиссировать, делать постановки это нам помогает очень, очень много друзей, очень много знакомых из КВН сейчас занимают руководящие креативные должности практически во всех каналах, и поэтому игра дала очень много, но снова играть в нее нам бы не хотелось. Как сказал, на юбилейном, юбилейная игра была 55 лет КВН, и Константин Гернт сказал, что более 50% всего контента контента, телевидении а, пишут Да, никуда от них не денешься. Ты это ужасно. Не... Коротенький ужас. вопрос. Что у вас в стаканах? Аж 2 Обязательно отвечать. По желанию. <смирный> Проспирт. <обязательно>. Беленькая. <смирный> Друзья, да, это абсолютно лекальное напиток. Ну, следующий вопрос. Какими единоборствами занимается Гашенко? <Pointing at the valley> à, занимался тайским боксом, рукопашным, euh, йогой. Это очень серьезное боевое искусство. Йога. <tricked you into it> <waves> да, вы все запомнили. Может быть в зале у кого-то есть вопрос? Поднимайте ручки, не забывайте, мы сразу же подойдем к вам, передадим микрофон. И за по-моему, все уже понятно. Победитель у нас он, а, стоит. Вопросов было уйма. Людям нужно идти делать новогодние покупки. Я предлагаю а, быстренько сейчас тех, кто хочет, мы даем автографы на наших а, открыточках. И... А, целуемся в пёска? Супер, супер, отлично. Да. Мне лично нравится. Спасибо всем за вопросы. Спасибо, друзья. Подходите за автографами, за селфи. Спасибо. давайте, давайте вот сюда подходите, с этой стороны. Освободите дорогу. Освободите дорогу. Немножечко вот, свободнее. Женя, давайте это больше, давай. Sous-titrage ST'